Друзья, всем привет! Ждали посылочки? Пожалуйста. Все эти посылки с AliExpress. Сейчас мы их распакуем, протестируем, проверим все это в деле. Есть здесь интересные, мне самому интересно посмотреть. Ссылочки, как всегда, в описании под видео. Погнали смотреть. И начнем мы с этой посылочки. Так. А это у нас... Знаете, что такое? Это развлекаловка для детей. Идут вот такие капсулы, какие-то непонятные, я не знаю, что это такое. Посмотрите поближе. Farm Animals, что-то написано здесь. Короче, кидаем эти капсулы в стакан с водой и должны... Сначала маленький, побольше, больше, и должен вырасти вот такой зверуха. Какой именно, я не знаю. Может быть, кто-то из них, может, все здесь есть разные. Ну, давайте, сейчас дети мои придут с садика, школы. И мы все это дело протестируем. Вы буквально увидите это уже сейчас. Смотрим. Ну что, давайте проверим, как эти штуки растут, зверюги. На, Макс, открывай. И закидываем. Мы налили водички. Такой, ну, чуть тепленькая прям. Чуть тепленькая, да, Миха? Да. Попробуем сейчас, проверим, что у нас получится. Открывай, Макс, и Мишке давай, сам кидай. Капсулы какие-то. О, кидай, Макс, Миш. Вот туда ее. Она что-то не тонет. Ну не знаю, мне не сразу надо полежать им, наверное. Вот вторая. Дай мне. И забрасывайте давайте их. И как оно описывалось, вроде как через 15 минут они должны вырасти. Ну все, ждем, когда они будут расти. Ну вот такие зверуги у нас начинают появляться. Здесь какая-то лошадка. Это такая капсулка с виду как на таблетках. Она потихоньку начинает растворяться. Значит, начинают появляться всякие разные зверуги. Прошло, наверное, минуты 4, наверное, прошло. Не больше, да, Миха? Угу. Ждем? Ждун? Ждун. Ждун? Ждун. Ждун? Ждун. Ну, посмотрим, что за фигамотинка у нас здесь. Все это пока не похоже не сильно на зверей. Это вообще хрен знает на что похоже. Кто? Вот это, мне кажется, курица. А вот это, мне кажется, гриволапая. Кто? Курица, Гриволапая? гриволапая. А вот эти 3 штучки тут столпились в кучку. Ладно, ждем, как положено. Что произойдет дальше? Так, вот это у нас Осел. какой-то Осёл. осел пытается появиться. Да. Вот это пока еще не ясно, что это за Да. кракозябра. Отцепи. Вот это вот Папа, это мне пригрелось. вообще хрен знает на что похоже. Да. На какого-то гриволапого. Вот это что ли? А, смотри, заяц, Кролик. Кролик. заяц, утка, Какой заяц? петух. Кролик. Вот утка уже Петух. начинает. О, О, утка. петушок появился, смотри. Кто тут еще у нас есть? Лошадь вот здесь. Да. Где? Ну, это какой больше похоже. А, не, на это ложь кто? похоже. Подожди, Миша, бери-ка Ой, пальчик. ой. Маленько Трогай, прилипает не эта трогай. Не трогай. Так, ждем, Миш, когда они полностью приобретут Вот так сделай. свой вид. Вот заяц так симпатичный получился. Мы потом попробуем в руки взять, когда они полностью Да. вылупятся. А вот это что-то еще одна пока не хочет. Ну, Да. видно, что растворяется. Это козел. Все, ждем. Где козел? Вот она. Вот это уже прилипает. Все, ждем дальше. Ну, вот такие у нас зверюшки тут получились. На вид такие, это как губка. Да. Не как губка, а обыкновенная губка. Вот такая лошадка получилась. Держи, Миш. Так. Потом, кто у нас здесь Посмотри еще? сюда. Это у нас кто такой, Макс? Индюк. Индюк вроде. Индюк, а где он? Еще одна лошадка. Вот это, а это кто у нас такой, медведь, что ли? Пап, дай глянуть. Ну, хватайте, мне надо это показать. Да. Это уточка, держи. Уточку можно брать. Зайчик. Почему утка? Короче, губка, обыкновенная губка.
из нее такая фигня получается. Что Зачем? это только китайцы не придумывают. Смотрим теперь, что здесь у нас. Так, здесь упаковка обыкновенная. Все просто. Это крючки в автомобиль. Вешаются на подголовник. Ничего в них необычного нету. Идет стальная проволока, проверим. Я думаю, эти крючки будут нормально. Единственное, только они могут греметь. Все-таки они железные. А может и нет. Ну, надо также, наверное, проверить в машине, повесить и посмотреть, как они будут выглядеть. Вот такие. Вот так вот эти крючки смотрятся. Ну, что я скажу, крючки прочные. На них держаться, конечно, будет большой вес. Но они будут так греметь на ходу. Поэтому их легче просто взять, так убрать куда-нибудь в бардачок. А если понадобились они вам, какую-то тяжелую сумку везете, там много сумок, раз достали, прицепили. Или убрали там какой-то кармашек, у кого бывает там кармашки какие-то есть, бросили там кармашек. Ну а так мощно здесь. Ничему ломаться нечему. Обыкновенная проволока такая стальная. Все отлично. Следующая посылочка вот такая желтенькая. Это должна быть полезная посылка. Так. А идет у нас здесь вот такая интересная насадка на кран. Смотрите, какие здесь мелкие отверстия или дырочки, как правильно сказать. Вот такие, совсем мелкие. Идет кнопка переключения. 3 режима, походу, здесь. Смотрите, здесь даже нарисованы. Какие режимы. Первый вот такой, второй вот такой, и третий вот такой. Надо сейчас проверить, одеть на кран и проверить. Ну, качество такое неплохое. Идут 2 резинки вот таких. И что смотрим внутри? Ну вот, походу, внутри все, что есть. Ну, давайте сейчас на кран оденем, проверим. Ну, качество мне сразу пока вот нравится. Так неплохо сделано. Видно, вроде как пластик хороший, не дешевенький, как бывает. Такой дешманский возьмешь, а тут уже более-менее. И как бы да, описывается, что вот это вот напор воды, вот этой тоненькие струйки, должны отмывать прямо любую там грязь чуть ли. Ну, давайте протестируем и посмотрим. Ну вот так я прикрутил эту штуку на кран, душ-лейку. Вот так она вертится, можно вам куда угодно ее направить. Вот так она крутится. Прикручивается вообще легко все здесь. Прокладку здесь вставил, все отлично. Теперь смотрите, здесь включаем воду. Идет такой напор, как душ. Так, второй режим. Чуть-чуть помягче идет. Третий режим. Так, давайте-ка я... Третий режим. Еще мощнее. И вот теперь давайте проверим. Вот так можно мыть посуду. Вот у нас есть доска, на ней курицу чистили. Вот смотрите, как она смывает. Смывает ли вообще? Ну, напор хороший, меня вот прям сшибает. Так, давайте-ка еще попробуем. Вот этот первый, он самый мощный, мне кажется. Он маленький. Ух, аж на меня вода идет. Вот так вот работает. Неплохая вещь. Единственное, у нас кран низковато чуть-чуть. Немножко низковато кран стоит. А так неплохая вещь. Удобно. Я думаю, будет, вот можно напор потише сделать. Но вот если на полную холодную воду, то это вот так. Второй режим и третий мощный. Можно отмыть любую грязь, в принципе. Нормальная, зачетная вещь. Нигде ничего не течет. Все нормально. Очень хорошо, кстати, виноград мыть. Вообще не только виноград, а фрукты. Этой душ-лейкой. Она прям такая мощная и всю грязь смывает. Следующая вот такая черненькая посылочка. Это у нас паракорд. Это у меня Максим заказывает уже не первый раз. Браслеты плетет. Смотрите, какой красивый. Мне действительно самому нравится. О, какой цвет. Сейчас покажу вам поближе. О, прям красивая такая веревочка. Называется паракорд, как парашютная веревка. Она вроде как бы очень-очень прочная. Можно плести разные браслеты. И, в принципе, да, неплохо будет смотреться. Ладно, пусть сын занимается.
Смотрим теперь, что здесь. А, здесь это я понял, что это такая сумочка, но сумочка для мужиков. Сюда убирается инструмент. Вот так она выглядит. Ну что, нормальная сумка, видно, что качество хорошее. И, в принципе, она не маленькая. Надо ее проверить, что-нибудь положить в нее. Хотя я так вижу. Плоскогубцы там убрать, еще что-то. Ну, сейчас я в нее положу. Вы посмотрите, как будет она смотреться. Смотрите, сколько я инструмента поместил в эту сумочку. Открываем. Идет здесь уровень. Брал на Алиэкспресс. Работает, в принципе, все нормально. Могу также вам ссылочки оставить на этот товар. Следующий товар здесь. Вот такие кусачки. За 100 рублей брал. Очень хорошо кусают любую проволоку. Паяльник идет. USB-шный. Это все от паяльника вот это. Идет пила вот такая, которая пилит ветки. Вот этот ключ, я когда вам показывал на обзоре, идет. Не ключ, а трещотка, а здесь должен быть где-то еще ключ лежать с ним. Вот этот. Неплохой ключ, качество хорошее, также показывал. Идет такая вот ручка-отвертка. Попачкалась вот здесь. Здесь насадки прячутся, я вам показывал также как-то в каком-то видео. Видите, насадки прячутся. Такая алюминиевая. Идет в этой сумочке еще такие тиски. Тоже в Китае брал. Неплохие тисочки. Так, для мелких нужд нормальные. Идет здесь ножик. Тоже с Алиэкспресс. Идет вот такая штука. Фонарик в ней. Магнит. Это чтобы доставать какие-то вещи там отсюда. Не отсюда, а вообще. Вот, видите, ножик достал. Идет ножик-птичка. Ну, это железный ножик. Ключку такой алюминиевый брал для велосипеда. Изолента просто лежит здесь. Фонарик вот этот также брал на Алиэкспресс. На кепку одевается. Ну, летом удобно. Зимой, конечно, или там в прохладную погоду, когда кепку уже носить не будете. Лента вот такая, правда, она лежит. Я ей пока не пользуюсь. Но неплохая, как бы резиновая такая. Для каких-то там, для какой-то там сантехники пользоваться. И вот такая перчатка. Пользы ей немного, но как-то пользовался. Одевается так на руку. Я показывал тоже. Вот здесь кнопка включается. И здесь две таких лампочки. Светит нормально она. Все видно, где-то так что-то делать. Вот как бы на руке уже фонарик. И вот смотрите. Какая куча влезла в эту сумку всего. Так что сумочка неплохая. Вот еще припой забыл показать. И еще у нас одна посылочка. Маленькая, но должна быть интересная. Мне самому интересно посмотреть, что это китайцы такого придумали. Это знаете, что за штука? Видите, нарисован костер. Магик написано. Магический костер, наверное. Это кидаете в костер, только я пока еще не понял как. То ли прямо какой-то он сырой пакетик. Запаха никакого нету. То ли прямо в пакетик кидать, то ли надо высыпать из него это дело. Ну, сейчас я еще почитаю внимательно. И мы отправимся, зажгем костер. Все как положено. И проверим в действии. Действительно ли он так горит. Как описывают, что он там что-то долго горит. Разными цветами. Ну, давайте распалим костер и посмотрим его в деле. Ну что, давайте проверим этот пакетик китайский. Магик пакетик. Как описывается, я так понял, его кидать надо прямо вот так в костер полностью. Ну, надеюсь, мы не сгорим с Мишкой, не взорвемся. Как ты думаешь? Нет. Ну что, кидаем? Опа! И смотрим, что произойдет. Смотри, Миш. Что-нибудь видишь интересного? Нет. Вот я что-то вижу там. Да я тоже что-то зелененькое. Вот что-то есть красиво. А вон, Да. начинает. О, смотрите какой. Вот, симпатичный, красивый огонь, действительно. Такой голубенький идет, да, Мих, видишь? Да. Вот в этом месте. Как бы так кверху идет такая, каким-то цветом, не по каким, голубизным, что ли, Миш?
Зелененьким таким. Ну что-то есть эффект, вот горит пока. Мне кажется, надо меньше костер. О, там видно, цвет горит. Так, запас дальше сойти. Ну, вот так вот видно, вот маленько видно. Пока еще есть эффект, есть. Так, обойдем, попробуем. Вот, отсюда, Миша, интересно, смотри, вот так вот видно. Да. Ну, вот на камеру смотрю, видно, но не так сильно. Козыпа. Вот смотри, в камере, видишь? Ну, тоже Не видно. так сильно. Ну и так, а вот так вот на самом деле, смотри, красиво. Во, сейчас начинается. Ну-ка, я фонарик на лбу выключу. О, смотрите, какой пламя. Долго идет эффект, идет все-таки. Вот здесь такой идет. Там уже не видно, а почему-то сверху он есть. Видишь, Миш? Да. Ну не то, что описывалось, как там прямо супер уж. Вот в том месте еще горит. И кверху уходит. Может, все начнет. Смотри, а он долго идет, да? Сколько вот уже мы снимаем? Вот я уже 2 минуты вижу, снимает камера. И есть такой эффект. А если попробовать, Миш, палочкой пошевелить, что это будет нового? Ну вот до сих пор эффект долгий, в принципе, есть еще, я вижу. Вон, видишь, Миш? Да. Не сказать, что так супер, но вот сейчас поинтереснее вроде. Иногда как-то. Какие-то моменты. Вот так как-то и видно иногда. Не, ну камеру хуже, конечно. А так прикольно, да, Миш? Да. Ну, вот такие сегодня товары были у нас на распаковке. Если вам понравилось, то не скупитесь на лайки, подписывайтесь на канал, и впереди вас ждет еще много интересных посылок. Всем пока!